огока ты так можешь да. я думаю, блин я сколько лет писала ковера вы что не, не видели что я умею петь очень многие мои там, слушатели поклонники стоят на мою защиту за что я им очень сильно благодарна когда встречаются такие люди которые говорят да она вообще безголосая там проплаченная протеже чья то там, вообще, mm -hmm. у нее все все ей купили все за нее сделали и просто ну ты как бы, ты как человек который тоже в музыке ты же прекрасно понимаешь что невозможно купить хит